أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Отправился в Фадак против племени Бану Мурра. Бану Мурра убили всех спутников Башира ибн Саада. Об этом я уже рассказывал ранее. Когда посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, стало известно о мученической гибели сподвижников Башира ибн Саада, он подготовил Зубайра ибн Аввама и сказал: «Ступай туда, где были убиты спутники Башира ибн Саада, и если Аллах дарует тебе победу, то никого из них не оставляй. Не щади врагов, которые проявляли несправедливость, жестоко убивали и истязали мусульман». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, собрал с ним 200 сподвижников и вручил им знамя. Когда Хазрат Галиб приблизился к врагу, он отправил разведчиков. Хазрат Галиб направил Албу ибн Заида с 10 людьми к врагам. Они увидели отряд врагов и, вернувшись к Хазрату Галибу, доложили обо всем. Хазрат Галиб подошел к врагу настолько близко, что мог их видеть. Враги спокойно спали. Хазрат Галиб вознес хвалу Аллаху и затем сказал своим спутникам: «Я завещаю вам бояться одного Аллаха, у которого нет сотоварищей, соблюдать богобоязненность, подчиняться мне и не ослушаться меня, не противоречить ни одному из моих приказов, ибо у того, кто не подчиняется, нет мнения». И в одном из повествований эти слова переданы так: «Не ослушивайтесь меня, потому что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: кто повинуется моему амиру, тот повинуется мне, а кто ослушается его, тот ослушается меня. Если вы ослушаетесь меня, то ослушайтесь своего пророка». Затем он установил между ними братство и сказал: «О такой-то, ты побратим такого-то, и о такой-то, ты побратим такого-то. Пусть никто из вас не отдаляется от своего брата, и пусть не случится так, что кто-то из вас придет ко мне, а я спрошу: где твой товарищ? И он скажет: я не знаю». Затем он сказал: когда я произнесу такбир, то и вы произнесете такбир вместе со мной. Таким образом, когда началось сражение, мусульмане окружили врага. Хазрат Галиб произнес такбир, и другие сподвижники также произнесли такбир и обнажили мечи. Враги тоже вышли на бой. Некоторое время продолжалась битва, и мусульмане убивали их, обрели победу. В тот день лозунгом мусульман было «Амат, Амат». Мусульмане привели множество верблюдов и коз в качестве трофеев. На долю каждого приходилось по 10 верблюдов или по 10 коз за одного верблюда.
दीगर सहाबा कराम ने भी तकबीर कही और तलवारें सौंत ली। दुश्मन भी निकल आया तैयार होकर जंग Поход Хазрата Шуджа ибн Вахба. और मुसलमानों ने जैसे चाहा उन्हें कत्ल किया। उस दिन मुसलमानों का शियार अमित अमित था। Отряд Хазрата Шуджа ибн Вахба, направленный в Сий. माले गनीमत के तौर पर हाँक कर लाए। Этот отряд был отправлен в Сий в месяц Рабиу-аль-Афаль 8-го года хиджры под предводительством Хазрата Шуджа ибн Вахба. Сий находится на расстоянии 5 ночей пути от Медины между Меккой и Басрой. सरिया हजरत शुदा Отца Хазрата Шуджа звали Вахб ибн Рабия. सी की तरफ हुआ। Хазрат Шуджа принадлежал к числу великих сподвижников, принявших ислам в самые ранние годы. रबीउल अव्वल Через 6 лет после начала пророческой миссии, по указанию посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, он отправился во втором караване мухаджиров в Эфиопию. सी मदीना से 5 रातों की मुसाफत पर Через некоторое время, услышав слух о том, что жители Мекки приняли ислам, Хазрат Шуджа вернулся из Эфиопии в Мекку. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, разрешил сподвижникам совершить переселение хиджру в Медину, он вместе со своим братом Укбой ибн Вахбом покинул Мекку и переселился в Медину. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 6 साल बाद हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इमाम पर मुहाजिरीन Хазрат Шуджа участвовал во всех битвах, включая Бадр, Ухуд и Хандак, сражаясь рядом с посланником Аллаха, мир ему и благословения Аллаха. Он произнес шахаду и принял ислам в битве при Ямаме в возрасте чуть более 40 лет. कराम को मदीना हिजरत करने की का इज़्न दिया। Подробности похода этого отряда следующие. उक़बा बिन वहाब के साथ Посланнику Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, постоянно поступали сведения о том, что Бану Хавазин в районе Си помогают врагам ислама, грабят союзников мусульман и скрываются в лесах. В месяце Рабиуль-Авваль 8-го года хиджри посланник Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, поручил Хазрату Шуджа возглавить 24 муджахида для наказания Бану Хавазин, их также назвали Бану Амир. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुसलसल इतलात मिल रही थी किसी के इलाके से बनु हवाज़िन दुश्मनान इस्लाम की मदद कर रहे हैं और मुसलमानों के हलीफ Хазрат Шуджа и его отряд передвигались ночью, скрываясь днем, пока не настигли Бану Амир на рассвете и внезапно атаковали их. Враги убегали, но Хазрат Шуджа запретил муджахидам преследовать врагов. Они захватили множество верблюдов и овец, которых пригнали в Медину и разделили как трофеи. Каждый участник получил по 15 верблюдов. Этот поход продолжался 15 дней. हज़रत शुजा मुजाहिदीन के Отряд Хазрата Кааба ибн Умайра. Отряд Хазрата Кааба ибн Умайра, направленный в Зат-и-Атлах, был отправлен 8 числа месяца Раби-аль-Авваль 8-го года хиджры. Посланник Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, направил Хазрата Кааба ибн Умайра аль-Гифари в Зат-и-Атлах, местность в землях Шама, расположенную за воде Аль-Кура, близ Муты, примерно в 600 милях от Медины. С ним было 15 сподвижников. उमैर बतरफ ज़ाते अतला का मिलता है। ये सरिया Посланнику Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, сообщили, что Бану Кузат собирает большое войско в Зати-Атлах, готовясь напасть на мусульман. Когда Хазрат Кааб прибыл на место, он столкнулся с огромным вражеским отрядом. Это произошло потому, что разведчик противника заметил приближение мусульман и предупредил своих, что позволило им подготовиться и собрать значительные силы. Сподвижники предложили врагам принять ислам, но те отказались и начали обстреливать их стрелами. Увидев это, мусульмане вступили в яростный бой и сражались до последнего, пока все не стали шахидами. Согласно некоторым повествованиям, один из подвижников, тяжело раненый, смог выжить. По одной из версий, это был сам Хазрат Кааб ибн Умайр. Когда ночью стало прохладно, он бежал и верхом добрался до посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, и сообщил ему о произошедшем. Эта весть глубоко опечалила посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха. Он сразу же решил отправить отряд
но затем узнал, что враги уже покинули это место, поэтому отложил свое намерение. दावत दी मगर उन्होंने इनकार कर दिया और उन्होंने सहाबा पर तीरंदाजी शुरू कर दी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ने उनकी इस हरकत को देखा तो उनसे जाफशानी से लड़ाई की, यहाँ तक कि लड़ते लड़ते सब शहीद हो गए। इन सहाबा में से एक सहाबी मकतूलीन में ज़ख्मी हालत में थे, वो वहाँ से बच निकले। एक रिवायत के मुताबिक वो हज़रत काब बिन उमैर खुद थे। बहरहाल Битва при Муте. हुई तो सवार होकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आ गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस वाक़े की इत्तला दी। आप पर ये खबर इंतहाई गिरा। Битва при Муте произошла в месяце Джумада аль-Уля 8-го года хиджри, что соответствует сентябрю 629 года по христианскому летоисчислению. Мута – это поселение на территории Бальха в пределах Шама, Сирии, находившееся примерно в 600 милях от Медины. ग़ज़वा मुता Это сражение также называют Газвату Джайш аль-Умара, сражением армии командующих, потому что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначил сразу нескольких командиров перед отправлением войска. 629 ईस्वी में हुआ। Причины битвы. Среди причин этого сражения упоминается, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, направил Хариса ибн Умайра в качестве посланца к правителю Бусры, вручив ему письмо. Когда он достиг местности Мута, к нему подошел Шурахбиль ибн Амр аль-Гассани и спросил, куда он направляется. Харис ответил, что едет в Шам. Тогда Шурахбиль спросил, «Не ты ли посланец Мухаммада, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха?» Харис ответил, «Да, я посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха». Тогда Шурахбиль приказал своим людям связать его, и затем он был убит по его приказу. जब वो मूता के मुकाम पर Когда весть достигла посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, это очень сильно огорчило его. Он созвал сподвижников и сообщил им о мученической гибели Хариса ибн Умайра и о тех, кто его убил. Именно это и стало причиной сражения при Муте. राबील ने पूछा कहीं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कासत तो नहीं? उन्होंने कहा हाँ, मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगंबर हूँ। Хазрат Обетованный Реформатор, описывая причины и предысторию этой битвы, пишет, когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вернулся из паломничества в Каабе, до него начали доходить сообщения о том, что христианские и арабские племена на границе с Шамом по наущению иудеев и неверных готовятся к нападению на Медину. В связи с этим он отправил отряд из 15 человек к границам Шама с целью выяснить, насколько эти слухи правдивы. Когда они достигли границы Шама, то увидели, что там действительно собирается войско. Вместо того, чтобы вернуться и сообщить об этом посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, у них возобладал пыл призыва к вере, то, что в то время было подлинным признаком верующего, и они смело выступили вперед, начав призывать этих людей к исламу. Но те, кто был подстрекаем врагами, чтобы напасть на Медину, родину Мухаммада, посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и завоевать ее, могли ли они впечатлиться учением о единобожии? Проповедь не могла оказать на них никакого влияния. Как только эти люди начали говорить им об исламе, враги окружили их со всех сторон, взяли в руки луки и начали обстреливать их стрелами. अच्छी अलामत हुआ करता था। Когда мусульмане увидели, что в ответ на их призыв к вере, вместо того, чтобы представить доводы и доказательства, эти люди начали выпускать в них стрелы, они не убежали, не стали спасать свои жизни от многолюдного, возможно, тысячного скопления врагов. Напротив, как истинные мусульмане, эти 15 человек стойко сражались против многочисленной толпы, и все до одного погибли там на месте. Сегодня те же самые действия совершают так называемые мусульмане по отношению к мусульманам Ахмадии. Узнав об этом, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, намеревался отправить еще одно войско, чтобы наказать тех, кто совершил это жестокое зверство. Но в это время ему стало известно, что войско, которое собиралось там, рассеялось и на какое-то время исчезло из виду, потому что он отложил исполнение этого намерения на некоторое время. के मजमे से उन्होंने अपनी जानें नहीं बचाईं, बल्कि सच्चे मुसलमान के तौर पर वो 15 आदमी इन सैकड़ों हजारों आदमियों के मुकाबले पर डट गए और सारे के सारे वहीं मरकर ढेर हो गए।
В то же время посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, направил письмо правителю племени Гасан, который был назначен римской властью губернатором Бусры, или, возможно, самому византийскому императору. Вероятно, в этом письме содержалась жалоба на вышеупомянутое происшествие о том, что некоторые племена границы Шама готовятся к нападению на исламские земли и что они без всякой причины убили 15 мусульман. Это письмо было отправлено с одним из подвижников по имени Харис. По пути в Шам он остановился в месте под названием Мута, где встретил одного из предводителей племени Гасан, Сарджиля. В тексте упомянуто имя Сарджиль, но, скорее всего, это ошибка писца, и настоящее его имя Шурахбиль, который был одним из чиновников, ставшим византийским императором. Шурахбиль спросил его: «Куда ты направляешься? Не ты ли посланец Мухаммада, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха?» Харис ответил: «Да». Тогда он арестовал его, связал веревками и забил до смерти. Хотя в исторических книгах это подробно не разъясняется, сам факт происшествия указывает на то, что, вероятно, этот Шурахбиль был среди лидеров того самого войска, которое ранее убило 15 сподвижников. Его вопрос: «Ты не один из посланцев Мухаммада?» также указывает на то, что он опасался, что Мухаммад, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пожалуется императору на то, что люди из их земель совершают нападение на мусульманские территории. И он, возможно, боялся, что из-за этого император призовет его к ответу. Поэтому он решил, что будет в его интересах убить посланца, чтобы послание не дошло и расследование не было начато. Но Всевышний Аллах не позволил осуществиться его злому намерению. Несмотря на это, весть о гибели Хариса дошла до посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. И для того, чтобы отомстить за это преступление и за предыдущее, он собрал армию из 3000 человек и отправил ее под командованием Зейда ибн Харисы, своего вольноотпущенного раба, в Шам. В связи с этой битвой упоминается, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначал несколько командиров для своего войска. Он назначил Хазрата Зейда ибн Харису командиром 3000-го отряда и сказал, что если Зейд будет убит, то командование перейдет к Хазрату Джафару ибн Абу Талибу. Если Джафар тоже будет убит, то командиром станет Хазрат Абдулла бин Раваха. А если и он будет убит, тогда мусульмане сами назначат себе командира. Там находился один иудей по имени Нуман, который сказал: «О Абу Аль-Касим!» Иудеи называли посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, этим именем. «Если ты действительно пророк, то те, чьи имена ты упомянул, независимо от того, много их или мало, все они будут убиты». Затем он добавил: «Когда пророки из числа сынов Израиля назначили кого-то командиром и говорили: если такой-то умрет, то такой-то станет командиром. Если бы они даже назвали 100 человек, они все до одного были бы убиты». Этот же иудей сказал Хазрату Зейду: «Зейд, оставь завещание, ведь если Мухаммад истинный пророк, мир ему и благословение Аллаха, то ты не вернешься назад». Хазрат Зейд ответил: «Я свидетельствую, что он истинный и святой посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха». Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначал командиров, случилось еще одно событие. Хазрат Джафар сказал: «О посланник Аллаха, пусть мои родители станут жертвой за тебя. Я думал, что ты назначишь меня командиром вместо Зейда. То есть я из благородного рода, но меня не назначили». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Иди, ты не знаешь, что лучше». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вручил Хазрату Зейду белое знамя и наставил: «Когда вы достигнете места, где был убит Харис бин Умайр, призовите людей к исламу. Если они примут, хорошо, а если нет, тогда, попросив помощи у Аллаха, сражайтесь с ними». Наставление посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, участникам войска.
Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, проводил этих людей и дал им наставления. Подробности об этом приводятся следующим образом. Люди подготовились и отправились в путь, а армия собралась вместе под названием Джуфр, находящимся на расстоянии 3 миль от Медины. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, также пришел проводить их до места Саниатуль-Вада. Перед отправлением на сражение он дал мусульманскому войску следующее наставление. «Я завещаю вам богобоязненность перед Аллахом и доброе отношение к вашим товарищам-мусульманам. Сражайтесь во имя Аллаха с теми, кто отвергает Аллаха. Не обманывайте, не предавайте, не убивайте младенцев, женщин и пожилых людей. Не вырубайте финиковые пальмы и не вырубайте деревья вообще и не разрушайте здания». Также он сказал военачальникам: «Когда вы встретите язычников, предложите им один из 3 вариантов. Примут — хорошо, не причиняйте им вреда. Первое — пригласите их переселиться в город мухаджиров. Если они согласятся, объясните им, что у них будут такие же права и обязанности, как и у мухаджиров. Если они откажутся, предложите присоединиться к сельским мусульманам. У них будут такие же права, как и у других мусульман, но только они не будут получать долю из военных трофеев и фая, пока не выйдут вместе с мусульманами на джихад. Если и это отвергнут, потребуйте от них джизью, налог за обеспечение защиты. Если примут — хорошо, не причиняйте им вреда. Если же откажутся, просите у Аллаха помощи и ведите против них джихад. Если вы осадите крепость или город, и они захотят заключить с вами договор, ссылаясь на защиту Аллаха и Его посланника, не заключайте договор, упоминая Аллаха и Его посланника, а заключайте от себя или от имени ваших отцов. Ибо если они нарушат свой или отцовский договор, это будет менее тяжким, чем нарушение договора от имени Аллаха и Его посланника. Хазрат обетованный реформатор описал это следующим образом. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приказал Зейду ибн Харису быть командиром армии. Если он будет убит, то командиром станет Джафар ибн Аби Талиб. Если он тоже будет убит, то командиром станет Абдуллах ибн Раваха. А если и он будет убит, то мусульмане могут выбрать кого-либо из своих и назначить его своим командиром. В то время на собрании находился один иудей. Он сказал: «О Абу Аль-Касим, если ты правдив, то эти 3 обязательно будут убиты, потому что Аллах исполняет слова своих пророков». Затем он обратился к Зейду и сказал: «Я говорю тебе правду. Если Мухаммад, посланник Аллаха, является истинным пророком, то ты никогда не вернешься живым». Зейд ответил: «Буду я живым или нет, но Мухаммад, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, истинный пророк». На следующий день утром армия отправилась в путь, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, с соратниками проводил их. Во времена посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ни один такой большой отряд не отправлялся на важную миссию под командованием мусульманского генерала без руководства самого посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, шел с армией, давая им наставления. Когда они дошли до места, откуда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, входил в Медину, и где обычно жители Медины провожали своих путешественников, он остановился и стал давать армии наставления, говоря: «Я наставляю вас быть богобоязненными и доброжелательно относиться ко всем мусульманам, которые с вами. Идите на войну с именем Аллаха и сражайтесь с врагами Аллаха, которые находятся в Шаме. Когда вы доберетесь до Шама, вы встретите людей, которые будут сидеть в своих храмах и произносить имя Бога. Не вмешивайтесь в их дела, не трогайте их и не причиняйте им вреда. Не убивайте женщин, не убивайте детей, не убивайте слепых и не убивайте стариков. Не рубите деревья и не разрушайте здания.
После этих наставлений посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вернулся, а исламская армия направилась в Шам. जितने मुसलमान हैं उनसे नेक सलूक करने की Хазрат обетованный реформатор в другом месте, также описывая это, написал, что все произошло именно так, как было предсказано, по мудрости Аллаха. Сначала был убит Хазрат Зейд, затем командование взял на себя Хазрат Джафар, который также пал мученической смертью. После него руководство войском принял Хазрат Абдуллах ибн Раваха, и он тоже был убит. Когда в войске началось замешательство, Хазрат Халид ибн Валид по совету некоторых мусульман взял знамя в свои руки. Посредством него Аллах даровал мусульманам победу, и он благополучно вернул войско обратно. अंधे को मारना और ना किसी बूढ़े को मारना ना कोई दरख्त काटना Это повествование будет продолжено, иншаллах, в будущем. Сейчас же я хочу упомянуть некоторых покойных и одного мученика, и, иншаллах, совершу заупокойную молитву по ним. तफसील में आपने इसी तरह फरमाया है सारी बयान करने के बाद कि अल्लाह ताला की हिकमत है कि ये वाक़या बिल्कुल उसी तरह पूरा हुआ यानी जो शहदा उमरा के बारे में शहीद होने का आपने फरमाया था पहले हज़रत ज़ैद शहीद हुए उसके बाद हज़रत जाफ़र ने लश्कर की कमान संभाल ली वो भी शहीद हो गए और उनके बाद हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा ने लश्कर की कमान संभाली वो भी मारे गए और करीब Первое упоминание о мученике, погибшем на прошлой неделе в Карачи, Ляке Ахмаде Чима, сыне Чодри Назира Ахмада Чимы. ने उनके ज़रिए मुसलमानों को फतह दी और वो खैरियत से Он был убит 18 апреля. Инна лиляхи ва инна иляхи раджун. Толпа напала на него и жестоко расправилась с ним. Покойному было 47 лет. Подробности следующие. В день происшествия поступила информация, что противники собрались возле Ахмадийского центра в виде толпы и устроили беспорядки. Так как это был день пятницы, для оценки ситуации был направлен уважаемый Ляак Ахмад Чима. Когда он прибыл на место, противники узнали его, напали на него, протащили на некоторое расстояние к перекрестку и там забили до смерти камнями и кирпичами. В его предсмертный момент один из местных торговцев попытался дать ему воды, но его силой оттолкнули. Полиция прибыла на место более чем через полчаса после происшествия, после чего тело было доставлено в больницу, где была подтверждена его смерть. Семья покойного мученика приняла Ахмадият посредством его прадеда, уважаемого Чодри Хакима Али, из села Чиштиан, района Бахавалангар, который удостоился чести принести обет верности и присоединиться к общине во времена первого халифа обетованного Мессии. Хотя покойный мученик не получил высшего образования, он открыл собственную мастерскую по ремонту автомобилей и мотоциклов, которая со временем расширилась и стала весьма успешной. Благодаря его доброму имени и отличной репутации, даже государственные учреждения доверяли ему ремонт своих транспортных средств. У него были широкие социальные связи, и по милости Аллаха он был муссией. जहाँ उनकी वफात की तस्दीक कर दी गई शहीद मरहूम के ख़ानदान में अहमदियत का Он всегда был готов служить общине, строго соблюдал молитву тахаджуд и 5 ежедневных намазов. Регулярно брал своих детей в мечеть на коллективные молитвы, проверял, совершают ли работники его мастерской и члены семьи намазы. Несмотря на занятость в мастерской, он всегда откладывал дела ради молитвы. В отличие от многих деловых людей, целиком поглощенных работой, он никогда не пропускал намаз из-за работы. Он был очень общительным, доброжелательным и сердечным человеком, поддерживал теплые отношения со всеми. У него была особая связь с халифатом. Он регулярно смотрел трансляции спутникового канала МТА, особенно пятничные проповеди. Всегда был готов помочь общине в судебных делах и в других служениях. За 2 дня до мученической гибели в суде противники проявляли крайнюю агрессию и угрожали ему смертью. Угрозы в его адрес поступали и ранее. Он страстно любил священный Коран. Хотя в ранние годы он не умел читать его должным образом, в зрелом возрасте он выучил Коран и затем постоянно читал его. Он также часто слушал аудиозаписи чтения Корана. В своей мастерской он всегда включал запись чтения Корана.
За некоторое время до своей мученической смерти один из его друзей, страдавший от болезни, попросил его помочь с донорской кровью. На это покойный шахид, мученик, ответил: «После пятничной молитвы я пойду и сдам кровь для тебя». Однако Аллаху было угодно иное, и Он даровал ему степень шахида, мученика. У него было две жены. Его первая супруга, Марьям Лаик, рассказывает: «Он заботился о моих нуждах, прекрасно воспитывал детей и уделял большое внимание совершению намазов». Вторая супруга также говорит, что он так хорошо относился к обеим женам, что они жили как родные сестры. Хотя у него не было высшего образования, у него были обширные общие знания. Темами его разговоров чаще всего были пророки. Он также обучал и воспитывал меня в разных вопросах. Эта вторая супруга, Фара Лаик, говорит: «Он воспитывал и меня. Мои родители не дали мне такого воспитания, какой мой муж дал мне за 2 года после нашего брака». Брат Шахида, мученика, говорит: он часто упоминал о мученичестве и говорил, что это благословение, которое дается избранным. Часто говорил: «Если придет время моей жертвы, я приму пулю в грудь». Он также добавляет: как бы ни были сложны обстоятельства, он всегда говорил своим братьям, что нужно идти в мечеть на молитву, потому что именно в это время нужно проявлять стойкость. Его сын Хискиль Ахмад, которому всего 12 лет, говорит: «Отец завещал мне не бояться, потому что я нисколько не испугался после его смерти. Я проявил большое мужество и терпение». Он добавляет: «Я тоже, как мой отец, смелый и готов принять пулю в грудь». Мученик оставил 2 жен, 7 детей, 1 сестру и 1 брата. Старшей дочери 17 лет, а младшей всего 1,5 года. Он также рассказал своей жене о сне, в котором видел еще одного ребенка. Вторая супруга рассказала: «Когда я сделала тест, выяснилось, что по милости Всевышнего Аллаха я жду ребенка». Мурайби Сахиб, миссионер этой общины, господин Тусиф, рассказывает: покойный совершал все 5 обязательных молитв в центре коллективно. Он вставал на тахаджуд, добровольную ночную молитву, регулярно выполнял дополнительные молитвы, был предан Ахмадийскому халифату, помогал бедным, стремился максимально выполнять свои обязанности по отношению к Аллаху и по отношению к людям. Если он видел нуждающегося на улице, всегда помогал ему. Если видел сломанную машину, останавливался и помогал починить ее. Помогал нуждающимся тихо, не афишируя. Он был постоянен в добрых делах, служил бескорыстно, с полной верой в Бога. Все свои дела и успехи он приписывал исключительно благословению Аллаха. Несмотря на тяжелые обстоятельства и противодействия, он всегда вовремя приходил в центр на коллективные молитвы. Был мягким, добрым человеком. Даже если кто-то говорил ему что-то грубое, он не отвечал, а просто с улыбкой уходил из той компании.
Также секретарь по финансам и президент Джамата написал, что однажды у нас произошла ошибка в отчете. Мы по ошибке сообщили ему, что у него осталась задолженность по пожертвованиям. Он даже не стал уточнять и просто пожертвовал эту сумму. Это была большая сумма, около 100 тысяч рупий. Позже, когда мы пересчитали и сообщили ему, что это была ошибка и задолженности не было, а наоборот он переплатил, он ответил: «Ничего страшного, раз я уж дал на пути Аллаха, то обратно не возьму». Один из членов общины говорит: он должен был переехать за границу вместе с семьей, все приготовления были завершены. За день до отъезда он сказал мне: «Мы собираемся переехать туда, где есть религиозная свобода. Мое желание научить детей красиво и громко произносить азан, призыв к молитве, и икамат, призыв к началу намаза, чтобы, оказавшись там, они могли проводить коллективные молитвы в центре с должным уважением и подготовкой. Да возвысит Аллах степени шахида, мученика, и защитит его семью. Пусть Аллах как можно скорее накажет врагов». Сегодня также поступило сообщение о том, что в одной деревне округа Касура был убит молодой мусульманин Ахмади. Подробности пока неизвестны, да покарает Аллах угнетателей как можно скорее. Против них остается лишь читать молитву. «О Аллах, разорви их на куски и сокруши их полным сокрушением». Второе упоминание будет о уважаемой Аматуль Мусавир Нури Сахибе, супруге доктора Масудуль Хасана Нури Сахиба. Она недавно скончалась. Инна лиляхи ва инна иляйхи раджиун. Она была внучкой по отцовской линии Хазрата Мирзы Шарифа Ахмада, внучкой по материнской линии Хазрата Наваб Аматуль Хафиз Бегум Сахибы и дочерью Мирзы Дауда Ахмада, и она также была моей двоюродной сестрой. По милости Аллаха она являлась мусией. Доктор Масудуль Хасана Нури Сахиб рассказывает: «Наш брак был устроен с самим Хазратом третьим халифом обетованного Мессии, да помилует его Аллах. Он не спрашивал ни ее согласия, ни согласия ее родителей. Он просто спросил у моего отца: можно ли я устрою его брак? В то время, когда Хазрат третий халиф обетованного Мессии сообщил о помолвке полковнику Дауду и его супруге, родителям моей супруги, они сказали: разрешите нам сделать истихару, молитву о божественном наставлении. Но Хазрат третий халиф обетованного Мессии ответил: я уже сделал истихару, больше нет необходимости. Заключайте брак. И так мы поженились». Доктор Масудуль Хасана Нури Сахиб продолжает: «По милости Аллаха, наша 51-летняя супружеская жизнь была наполнена любовью, дружбой, смирением и взаимопониманием. Она была очень регулярна в молитвах и в поклонении, была щедрой и гостеприимной, имела глубокое упование на Аллаха. В последние годы у нее появился глубокий интерес к изучению Корана, она часто задавала вопросы разным ученым общины. Ее также интересовали разные религии, и она много читала на эту тему». Далее доктор Сахиб рассказывает: «В моем посвящении в Акфе и в получении образования была огромная заслуга моей супруги. Если у нас был повод для радости или планировалась поездка, но у меня возникала экстренная ситуация в больнице, она всегда приносила себя в жертву и говорила, что она тоже не поедет. Последние 3-4 года она тяжело болела, но стойко переносила страдания и никогда не жаловалась. Их сын, доктор Халид Нури, проживающий в США, также часто участвует в программе временного посвящения в Акфе-Арзи в больнице Фазл-Умар. Он говорит: «Моя мать была искренней служительницей джамата. Она испытывала огромную любовь и преданность к Ахмадийскому халифату. Никогда не участвовала в суетных делах, таких как ложь, сплетни или клевета. Она читала священный Коран с полным пониманием смысла. Также изучала книги обетованного Мессии, мир ему, особенно внимательно читала Таскира и всегда держала ее при себе. У нее был интерес к историческим реликвиям. Она разговаривала с кураторами и исследователями музеев. Меня она тоже привлекала к этому увлечению.
Вокруг Рабвы, особенно в гористой местности у реки, она искала, находила и даже раскапывала разные артефакты. Когда приезжала в Лондон, показывала мне эти находки и рассказывала о них. Ее сын также пишет: она щедро помогала бедным семьям в проведении их свадеб, заботилась о детях своих работников, учила девочек чтению Корана, следила за тем, чтобы у всех были удовлетворены нужды. При встрече с людьми на ее лице всегда была улыбка. Их дочь Мубарака пишет: «Моя мама очень любила читать. Она читала книги обетованного Мессии мир ему, книги о христианстве, индуизме и на разные другие темы. Она приобрела глубокие знания в этих областях. Она очень уважительно относилась к посвятившим свою жизнь служению в Вакфе Зиндаги. Моего отца она всегда поддерживала и оказывала ему всестороннюю помощь. После выхода доктора Сахиба в отставку он посвятил себя служению общине Вакф, и она поддерживала его, хотя он мог бы получить выгодную высокую светскую работу. Она говорила: даже родственники моего отца, не являвшиеся мусульманами Ахмади, приходили выразить соболезнования и говорили, что она была тем человеком, кто объединял родственников и поддерживал отношения со всеми. Она также наставляла меня: не выноси семейные дела наружу. Если хочешь о чем-то сказать, напиши халифу времени. А если он даст тебе наставление, обязательно поступай по нему. Мне также говорила: не тратьте время на ссоры и споры. Водитель больницы Тахир Харт Джалал Ахмад Хан рассказывает: она была очень добродетельной, воспитанной, высоконравственной, сочувствующей и щедрой по отношению к бедным. Всегда заботилась о нас во время поездок. Часто включала аудиозапись Корана с переводом и слушала ее на протяжении всего пути. Она также проявляла заботу о моей семье, детях и жене. Когда мы ездили в крупные города, особенно в Равалпинди и Исламабад, продавцы, которые ее знали, говорили: «Вы давно не приходили». Она без страха или стеснения прямо говорила им: «Теперь мы переехали в Рабву, где находится больница общины, и мой муж работает там». В то время мы даже обеспокоились о ней. Пусть Аллах простит и помилует ее. Следующее упоминание будет о достопочтенном Хасане Сануга Абу Бакре, который был местным миссионером в Буркина-Фасо. Он скончался в возрасте 63 лет. Инна лиляхи ва инна иляйхи раджиун. В благословенный месяц Рамадан он ежедневно давал уроки по священному Корану на языке джула, которые транслировались по радио Ислам Ахмадия. Даже за день до смерти, 22 марта, он провел очередной урок. Начальное образование он получил в городе Бабо-Диуласо в Буркина-Фасо, затем отправился за высшим образованием в Мавританию, а оттуда в университет Аль-Асхар в Египте. Там он в совершенстве овладел арабским языком и письменным, и разговорным, и по возвращении поселился в Кот-д'Ивуар. Там он основал медресе, в котором обучались сотни студентов. Еще до принятия Ахмадията он прославился в Кот-д'Ивуар своим пламенным красноречием и выдающимся стилем речи. Когда миссионеры Ахмадийской мусульманской общины начали вести пропагандическую деятельность в этом регионе, противники выдвинули Абу Бакра как основного оппонента мусульман Ахмадии. Он очень гордился своим красноречием, и, по его же словам, в день дебатов он пришел с высоко поднятой головой в роскошной мантии, уверенный в том, что одержит победу над мусульманами Ахмади и получит еще большую известность и признание. Однако, по милости Аллаха, в его природе была заложена искренность. Он вскоре осознал, что истина на стороне Ахмадийской мусульманской общины и что их доводы убедительны. Ему дали книгу Аль-Кауаль ас-Сарих для прочтения, после чего у него состоялись дебаты с нашим миссионером Абдурахманом Канати в Абиджане. Всевышний Аллах наставил его, и он с мужеством принял Ахмадият. Это произошло в 1986 году, когда ему было всего 24-25 лет.
После принесения обета верности Баята, он оставил свое медресе и все свое положение и славу. В то время в Кот-д'Ивуар для франкоязычных студентов Ахмади проводился краткий курс, на который он поступил и полностью посвятил свою жизнь служению. Вскоре он стал одним из лучших миссионеров общины. Он обладал выдающимся даром речи на своем родном языке джула. Его голос был громким, он был пламенным оратором, способным быстро завладеть вниманием аудитории. Когда в 1990 году Идрис Шахид был назначен в Буркина-Фасо, он добился перевода Абу Бакра Сануга из Кот-д'Ивуара в Буркина-Фасо. Там он активно участвовал в проповедническом джихаде, особенно в районах, где говорили на джула, и вскоре начались успехи, посредством его усилий было создано множество новых общин. В 1999 году его отправили в регион Дори в Буркина-Фасо. Это тот самый регион, где недавно мусульмане Ахмади подверглись мученической смерти. Там широко распространен арабский язык, и местные улемы пытались впечатлить людей своим знанием арабского. Он провел многочисленные дебаты с известными улемами, одержав в них победу, и произносил проповеди даже в отдаленных деревнях. Он стал настолько известен, что другие улемы стали избегать дебатов с ним и опасались выступать против него. Он стал широко известен в этом регионе как выдающийся шейх и ученый. В этом регионе были основаны многочисленные общины. В 1991 году он установил связь с имамом Ибрагимом Бадига из Махдиабада и его спутниками. Они вскоре принесли обет верности Баят, а в 2023 году они приняли мученическую смерть, став сверкающими звездами Ахмадията. В 2002 году в Бабот-Диуласа был создан первый радиоканал Ахмадийской мусульманской общины, и Абу Бакр стал его ведущим оратором. Он был страстным проповедником, и посредством его выступлений миллионы людей узнали об Ахмадияте, и тысячи приняли Ахмадият. Много лет он служил в Национальном исполнительном совете общины Национальный маджлис Амила. Перед смертью он занимал должность секретаря по вопросам бракосочетания Риштаната. В 2012 году он был назначен миссионером в городе Сикасо в Мали, где ему удалось совершить много дел, посвященных служению общине. В 2019 году, когда в Бабот-Диуласа несколько молодых людей выступили против системы общины, я вновь направил его в Бабот-Диуласа и назначил его главой местной общины, и он с мужеством, мудростью, трудом и молитвой сумел прекратить смуту. И все снова возобновили свой обет верности. Среди его оставшихся в живых родственников – мать, жена, брат, 3 детей и внуки. Его супруга Айша Кулибали говорит, он всегда был готов служить исламу. Несмотря на ухудшение здоровья, он всегда отдавал предпочтение программам общины и поездкам ради проповедования. Иногда я говорил ему, «Тебе не здоровится, отдохни немного». Но он отвечал, «Я посвятил свою жизнь служению религии и буду стремиться к этому до последнего дыхания». Она добавляет, «С момента нашей свадьбы я ни разу не видела, чтобы он по причине болезни пропустил ночную молитву тахаджуд. Я наблюдала, как при возникновении любого вопроса, касающегося общины или религиозных служений, он сразу же стремился помочь, даже если после этого его здоровье ухудшалось». Он всегда очень хорошо относился ко всем родственникам, соседям и всем, кто его знал. Он был человеком выдающегося характера. Он очень любил священный Коран и был страстным почитателем святого пророка Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха. Вот это образец человека, поистине посвятившего свою жизнь служению, и пример образцового миссионера, которому всегда должны следовать наши миссионеры. Пусть Аллах продолжает даровать нашей общине людей, обладающих таким духом вакфа, посвящения.
Идрис Шахид Сахиб, бывший амир, глава общины в Буркина-Фасо, пишет: «Покойный с большим усердием занимался миссионерской работой и делал это превосходно. Всегда с улыбкой на лице, обладая глубокими знаниями, он постоянно стремился поддерживать высокий стандарт служения. Местный миссионер Тураб Аль-Хасан говорит: учитель Абу Бакр был истинным влюбленным в посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Однажды, объясняя 38-й аят суры Аль-Ахзаб о браке святого пророка, мир ему и благословение Аллаха, с Хазрат Зайнаб, рассказывая о бессмысленных высказываниях неахмадийских улемов по этому поводу, он расплакался, увидев, как невежественные и пошлые комментарии несправедливо приписываются вождю Вселенной, мир ему и благословение Аллаха. Как эти люди сами говорят подобные вещи, это не считается оскорблением посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Но если мусульманин Ахмади даже с почтением упомянет имя пророка Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, это объявляется богохульством. Затем он пишет: даже во время поездок он строго соблюдал ночную молитву тахаджуд. Он обладал большой верностью Ахмадийскому халифату. Если кто-то критиковал систему общины, он словно обнаженный меч вставал на защиту. Он никогда не питал злобы или ненависти к людям. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степени в раю, дарует его детям возможность продолжать его добрые дела и сделает их наследниками его молитв. Амин. कभी किसी से बोझ और कीना नहीं रखते थे। अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए, इनकी औलाद को भी इनकी नेकियों की जारी रखने की तौफीक अता फरमाए, इनकी दुआओं को वारिस बनाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر